Итак, всем доброго утра. Вы знаете, друзья мои, столько раз начали писать мне на WhatsApp и Viber о книгах, что я решила, что люди либо, не очень следят, не очень видят ролики или не ищут, не знаю, какая причина, постоянно просят еще раз рассказать о книгах, хотя о моих книгах есть на моем сайте, то есть там и краткое содержание, и информация выходит о том, как только книги выходят, всегда это отслеживается. Но, видимо, еще раз нужно рассказать. Давайте-ка расскажу. Итак, начнем с первых книг, да, которые издали в Велигоре, нашим знаменитым, и которые, конечно, меня вызвали ужасный гнев, потому что издали тяп-ляп с большими ошибками, к сожалению. Вот даже здесь, как видите, в названии допущена грубейшая ошибка. Дизайн одинаковый и так далее. Ну, скажем так, первый раз издавала. Для меня книги были как первый ребенок. И очень хотела, чтобы они быстрее вышли в свет. И, собственно, особо так, не глядя, подписала, доверяя людям, их профессионализму, к сожалению. Получилось не очень хорошо. Ну, никто топором на них не кидался, просто сказали, что так не делают работу, и это весьма неприятно. Что из-за них потом приходится объясняться, где там что они не дописали, не досказали. И вот с такими минусами выдали мне книгу. 2 книги. Но в любом случае там очень уникальные, очень редкие заговоры. Я очень люблю эти книги, невзирая ни на что, потому что здесь очень много нужной информации, очень много нужных сильных ритуалов. И мы переиздали 2-й раз прям в таком же виде, потому что мне некогда было это все делать, и нужно было дизайн оформлять и все такое, поскольку люди просили, поэтому я переиздала. То есть 2-я партия этой книги есть в таком же виде, к сожалению, вот так. А когда придет момент, я переиздам еще раз, конечно, там уже не будет ни ошибок, ничего лишнего, будет совсем иной дизайн и по-другому. Но пока что эта книга вот в таком виде. Я бы не сказала, что там чудовищные страшные вещи, но, например, несколько раз повторяется один и тот же ритуал и прочее, прочее. Есть такие мелкие, не очень приятные ошибки, которые быть не должны. Да? В названиях не очень правильное название и так далее. Но те, кто следит за моим каналом, а эти книги взяли именно эти люди, они, конечно, сразу эти ошибки увидят и исправят и прочее, прочее. Больше ошибок в книге для практиков. В книге для всех они практически, таких грубых ошибок нету. Не очень красивое оформление, к сожалению. Просила, чтобы отделяли заговор и ритуальную часть. Увы, я сказала, я услышала, собственно говоря. Вот как-нибудь так. Но поскольку мы знаем, что издательство «Велигор» дружили с Аленой Полынь, может быть, они сейчас рвут на себе волосы, потому что никто из тех, кто меня обидел, просто так не обходится малой кровью. И потому что мадам Полынь потеряла популярность, ее книги в том числе, а мои книги издаются, вот если бы они были умные люди, они бы сотрудничали со мной, и вот все последующие мои книги издавали бы они. Конечно, за большую плату, чем положено, но в любом случае, да, это тоже, это их работа. Но, значит, недостойны они были этого всего, так что не будем о них. Вот первые книги, вот эти. Это книги, в которых содержатся в основном те ритуалы, которые я дарила, которые есть на моем канале. То есть их можно найти на просторах интернета. Когда у меня была ведьмина изба, просто до того, как сломали, слили, как раз слили в момент, когда книга выходила. Значит, я помню, когда мы заключили договор с Велигор, у Полынь была истерика, она звонила, ее подруги звонили, там все угрожали им, что, мол, как вы могли ее предать и прочее, прочее. И мне, значит, передо мной поставили условия, это товарищи наши редакторы, что либо я перестаю
говорить про нее, снимать и разоблачать, и успокаивать ее, ставить на место. Либо вот с книгами будут проблемы. И на что я сказала: товарищи, я вам оплатила за то, чтобы вы издали мои книги? Оплатила. Теперь спокойненько собираем мои книги и отдаем мне. Это уже вас не касается. Как я их отправлю, куда отправлю, кто будет ими заниматься, это уже не ваше дело. Все. Мне условия в этой жизни никто ставить не будет. Если бы можно было мне ставить условия, я бы сейчас давно в каких-нибудь салонах стрёмных работала на каких-нибудь хозяев. И, может быть, я сейчас была бы миллионером, но мне, знаете, не мой характер кому-то подчиняться. Сегодня хочу, принимаю людей, не хочу, отдыхаю. Это моя жизнь. И у всех ведьмы. Ведьмы свободолюбивые люди, чтобы вы знали. Над нами даже мужчины не командуют никогда в жизни. Это нереально над нами командовать. Мы можем быть очень хорошие друзья, очень преданные жены, но когда начинает нас ломать и командовать, мы обязательно от этого человека избавляемся. Это 1000000%. Поэтому, чтобы мне кто-то условия ставил, как будет мои книги отправлять, что, не отправили? Отправили, и намного выгоднее и лучше, чем они бы это сделали. Так что это даже смешно. Итак, первые книги, обзор книг. Здесь беседы, советы определенные, да, более такие часто задаваемые вопросы. Нет, извиняюсь, здесь бесед особо нет. Здесь больше ритуальная часть. Извините, следующие есть беседы, да. Вот. Здесь, видите, здесь очень много нужно. Делится книга. Первая — чистка, защита, помощь. Вторая — на деньги, это богатство и прочее. Каждая книга должна быть так разделена, потому что каша не должна быть определенной направленность. Либо книга с определенной направленностью, либо в книге надо разделить ритуалы определенной направленности. Следующая — помощь, практику. Это, например, дары смерти, царь воронов Барикапка, восславить богов, приумножить силы и прочее, прочее. Далее обращение к силам. Это призыв силы гор, обращение к луне, призыв силы рода, обновить жизнь Кали, мольба к судьбе, обращение к лесным богам или к лесным духам и так далее. Следующий момент — месть, порча, самозащита и прочее. Здесь уже, сами поняли, о чем речь, да? Итак, вот эта книга. Следующий момент. Книга «Ритуалы для всех». Как ни странно, я первый человек в Ютубе, который разделил ритуалы для практиков и для всех. За мной потом много кто пошел, конечно, не в том уровне, потому что, понимаете, Гуччи тоже можно копировать, часы, да, и китайская подделка Гуччи тоже существует, но подделка — это подделка, а Гуччи — это Гуччи. Так что подделывать, конечно, можно, пытаться, как-нибудь соответствовать, сделать как я. Но дальше что, не знаю. Я разделила для практиков и для всех ритуалы. Одно время некоторые товарищи говорили, что все могут колдовать. Все, кого не поймай с улицы, может колдовать, можно научить. Потому что так надо было для их школы или чего-то там, не знаю. Потом, после того, как я объяснила, что есть ритуалы для всех, которые я могу дать, которые я могу поменять и подгонять, грубо говоря, под простого человека, чтобы он за это ничего не платил, но чтобы у него это получалось, да, к определенным силам, к которым можно обращаться. Они безобидные, они испокон веков помогали человеку, вот к ним, если только. И создалось вот такое, знаете, новое направление в магии для практиков и для всех. Это даже не магия для всех, а обращение к силам для всех. Как сделать так, чтобы безопасно для себя это было. Далее. Вот. Здесь есть некоторые беседы, объяснения для простого человека. Далее идет горшочек богатства. Кстати, я хочу сказать, вот очень сильная вещь. Возьмите, делайте. Кто делал, у тех очень даже ничего. Подарок судьбы. Так, для денег дорога Раджи. Для хорошего сна. Это тоже подразделяется. Сначала деньги, потом защита и прочее. Для обычного человека. Нужные ритуалы, задобрить там злые силы, например, чистка дома и прочее. Заключение. Это для обычного человека.
Здесь все разъясняется и прочее, прочее. Здесь полностью моя работа, мои беседы, мои ритуалы. Потом вышли следующие книги, уже наше издательство «Дочь Фортуны», которое мы создали с Яной. Видите сами, да? Это для всех ритуалы. Вот здесь есть и те, которые вы уже знаете, знакомы, есть и абсолютно другие ритуалы, есть новые ритуалы и прочее, прочее. В начале беседа, для того, чтобы понять. Потому что магия состоит не только от ритуалов, но еще понять нужно, что ты делаешь, для чего, как, к чему это приведет и прочее. И что ожидать после этого. Следующий момент – колдовство. Это для практиков книга. Здесь разъясняется азы магии. В принципе, не для новичков, я бы сказала. Это уже для таких уже опытных людей. Поэтому здесь очень много нужного, очень много такого, что пригодится именно уже практику, состоявшемуся почти. Так, обращение к Ириде. Спаси, вылечить животное. Я давала, как вылечить животное многим, но есть еще и для практиков, для более серьезных работ. Венчание кукол, клятва верности силам и прочее, прочее. Подчин мужчины, значит, 12 духов демонов, тать потусторонние зазеркалье и так далее. Вот это все точно так же относится к колдовству. И там есть несколько ритуалов древних, очень древних ритуалов, малоизвестных, которые я подарила. В том числе, естественно, я отметила, что это древние ритуалы. Есть, ну, в принципе, там 2 ритуала, по-моему, древних таких ритуалов, малоизвестных. Остальное это мои работы, естественно. Так, далее пойдемте. Потом вышло яд и противоядие. Наведение порч, 30 самых сильных порч. И снятие этих порч. Но что самое интересное, если порчи можно навести, в принципе, это часть нашей работы, и кто падает в обморок при слове «задница», пускай отойдут от экрана. Значит, это часть работы ведьмы, и порчи наводятся. Если роза будет без шипов, то розу растоптают. Да? Даже у зверей, у насекомых есть определенное оружие самообороны. Если у ведьмы их не будет, значит, какая-то ведьма. Это уже какая-то подхалимка, которая всех пытается там как-нибудь ублажать, всех обласкать, всех любить и вообще строить из себя белую пушистую святую матушку, которая, в принципе, абсолютно не соответствует образу ведьмы. Ведьма как кнут и пряник. Она может быть очень доброй, хорошей, человечной. Она может быть очень жестокой, бесчеловечной, если ее доведут. Поэтому это ее оружие, собственно говоря, за что ее уважают и боятся. И правильно делают. Правильно делают. Вот. Здесь самые сильные порчи, их снятие. И самое интересное, что снятие, уникальное снятие. Почему? Потому что не обязательно, чтобы тебе навели именно вот эту порчу. Но порча такого типа, то есть порчи тоже подразделяются для практиков, это не новость. Они подразделяются. Есть порча на семью, на здоровье, на жизнь, есть на любовь, есть на одиночество, все что угодно. Они делятся. Так вот, на семью можно делать там 20-30 разных порч, да, есть направленность одна, но порчи разные, разных авторов и разного времени. Есть более древние, есть современные, есть авторские и прочее. Но как снимать ту или иную порчу, то есть разновидность порч, и как вот подобную порчу можно снять. Каким образом это сделать? Есть люди, у которых... Ну, в принципе, люди силы, они нет таких, чтобы они не знали, как это снимать. И их даже слово лечебное, собственно говоря. Но если, например, вам встречается определенная, да, порча, вы не знаете, как правильно это сделать, как лучше, то, естественно, вот вам в помощь. Это для практиков только. Простому человеку это не надо. Если только дома держать для того, чтобы, если надо будет попросить практика снять, если только для этого. Понимаете как? Я просто попыталась как можно больше пойти навстречу и простому человеку, и практикующему человеку, потому что было время, когда мне самой надо было что-то снимать, и я не знала вот именно вот это как надо снять. Я садилась и
придумывала сама, мне приходило это. Я снимала, и мне действовало, у меня работало. Я сейчас вот закончу это, да, и еще дам очень сильную вещь, которая очень помогло мне много раз в жизни. Я хочу поделиться с практиками, потому что бывают моменты, когда вот просто прорыв нужен, а никак не получается. И для них, и для других людей, ну, для которых они это проведут. То есть, понимаете, как, если ты это делаешь, если у тебя есть свои наработки и работы, ты рано или поздно хочешь этим поделиться. А силы тебе дают возможность с этим поделиться и людям показать, отдать. То есть они дают тебе возможность их издать, собственно говоря, что не очень легко и просто в наше время, я вам скажу. И вот из недавних книг «Семейный очаг» вот выбрали такую вот заставку еще в те времена, когда семья рассматривалась как святыня. И к семье относились очень серьезно, и легкомыслие тут вообще не допускалось. Княжеская чета. Здесь ритуалы для семьи. Как оградить детей, как сделать защиту на детей, как убрать из дома мышей, тараканов, как навести красоту женщине, как быть желанной для своего мужа, как вернуть пьяного мужа домой, как, значит, сделать так, чтобы лишние друзья отшились, как убрать соседей, выселить, которые рядом, и когда ни милиция, ни полиция ничего не делают. Как сделать, чтобы они оттуда убрались и дали жить просто спокойной и нормальной жизнью. И многое другое. Это все, что касаемо семьи. Здесь в книгах мы решили сделать альбомы красивые, чтобы люди знали просто, что делают другие, да, читатели, наши зрители и прочее. Вот. Видите, какие они необычно красивые ритуалы. То есть, я думаю, что приятно людям видеть свои старания в моих книгах. Я обещала еще вот в наших беседах о мистике, мистические истории, я буду выкладывать это тоже. Вот тот же самый мастер, который мне сделал алтарь богов. Выкладывать буду истории людей, которые рассказаны были на моем канале. Я думаю, что это интересно. Пусть это останется, потому что это стоящая вещь. Итак, и следующая книга «Скоропомощник». Вот некий дух, некая сила с намеком на то, как он быстро появляется и помогает в тяжелую минуту. Здесь собраны все заговоры, которые нужно быстро произносить, которые нужны человеку, да, при опасности, при ссоре в доме. Вот остаться незамеченным на улице, если вы видите издалека неприятного человека, и сделать так, чтобы он вас не заметил. И так иногда хочется прям чуть ли не сквозь землю провалиться, чтобы Мария Петровна тебя издалека не увидела и не начала полчаса рассказывать о своих кошках и собаках. Вот примерно то же самое. Ночной страж, вот заговор, скоропомощник при опасности и так далее. Это все действенные рабочие вещи, которые давно уже проверены людьми, и только поэтому они, собственно, живут, и поэтому они существуют и издаются. Вот, еще раз показываю обзор книг для тех людей, которые просят, спрашивают. Я попрошу Яну под роликом еще раз написать свои инициалы, потому что я замучилась уже отвечать. Я книги не отправляю, отправляет Яна, потому что у меня на самом деле нет времени. Если человек этим занимается, то она должна заниматься одна. То есть сама заниматься, она лучше знает как, чего и что. Понимаете? Мое дело колдовать, ее дело другое. Но она молодец, я хочу ей сказать спасибо, потому что благодаря этому человеку вот эти книги настолько красивые, дизайнерские, вот интересные. Посмотрите, вот первое издание, да, великого издательства хваленого, и посмотрите наше издательство. Сравните, пожалуйста. Вот где с душой подошли, а где другим местом. Извиняюсь. Вот. Так что, дорогие друзья, собственно говоря, вот обзор этих книг. Заказывайте эти книги у Яны. Я периодически их переиздаю, когда они заканчиваются. Естественно, еще раз я опускаю их в печать и еще раз ей отправляю. То есть они всегда есть в наличии. Так что
в принципе, можете не переживать, но единственное, что может быть в какой-то момент просто некоторые книги перестану уже по которому разу издавать и печатать, потому что считаю, что, ну, постоянно... Хотя пока есть просьба у людей, пока есть востребованность, то почему бы и нет? Вот, собственно, и все. Всем удачи и всех благ.